Здравствуйте, дорогие мои! Вот сегодня идем посмотреть рыбаков, как они нас рыбачат. Смотрите, у нас черемуха уже расцвела. Сейчас посмотрим, как они там ловят и что они там наловили. Слышно, громко разговаривают. Сейчас узнаем. Смотрите, везде какая красота. Черемуха в цвету. Солнышко уже садится. Сейчас до них дойдем. Вот они где у нас, наши рыбаки. Нашла их местечко. Здравствуйте. Ну как у вас успехи, рыбаки? Да, ничего не поймали. Плохие, да? Сегодня не клюет. Да сегодня и здесь какой грохнул. Вот. Ты искупался еще? Ай-яй-яй. И здесь грохнул. Почему это руки-то? Эти оба подумали. Не надо было. Эти оба подумали, я грохнул. Комаров. Сегодня вообще не клюет. Только закинул, ни одна поклюет. Да. А вроде есть поклевка. Значит, неудачно сегодня, да? Ну ладно, значит, в следующий раз будет удачнее. Да? Смотрю, как ты рыбачишь. Да, значит, сегодня у нас маленькая неудача. Рыба не идет. Но комаров вообще много. Птички так красиво поют. Вообще красиво. Смотрите, как стало у нас. Так красиво. Все везде в цвету. Здесь уже все, озеро маленькое становится. Вон, видите, все в цвету. Ну, рыба, по-моему, ходит. Ну-ка. Вот даже волны вот идут. Ныряют рыбки. Вот видно даже там всплески маленькие. Ну и ладно. Значит, в следующий раз с вами встретимся и посмотрим, как будут ловиться у них рыбки. И сколько наловят они. Пока.